Приехала машинка Infiniti. Проблема как бы у машины хозяин жалуется на стук с передней подвески. И вот он. Откуда? Сейчас я покажу. Вот этот поменьше, а этот посильнее. Все сходится, потому что хозяин говорит, что слева именно стук. Мы сейчас покажу один из вариантов устранения. Ну, как бы это не я придумал, это заводское решение для некоторых марок. Не знаю, почему у Nissan подобного нет, но у Nissan устанавливается пружинка такая, как бы давящая на колодки в разные стороны. У чувака шпилька закончилась. Да, никто и не ожидал. А это вот для диванных. По поводу ситуации со шпильками, когда происходит подобная ситуация, связано это с тем, что шпильки в процессе эксплуатации редко кто смазывает. И получается так, что как бы шпилька, эта резьба, она истирается и становится тонкой. И потом в какой-то момент, ну, у меня чуть грязные перчатки уже, резьбы как бы друг на друга налазят. Если шпилька ломается при откручивании, то это как раз вот такая ситуация. Если при затяге, то, естественно, может быть ситуация из-за того, что именно превысили усилия. Но, как правило, вот это слишком большая затяжка, слишком большой момент затяжки, плюс износ самой резьбы приводит к таким результатам. Видим, вот это ниссановское решение с пружинками. Сейчас замутим. Эти пружиночки или поджимать нужно, или менять. Тряпку берем, протираем тут и протираем тут. Затем колодку обратно, вызываем вот эту петельку нужно вот сюда продеть. Так, нужны две руки. Затем берем красный герметик. У нас нет, у нас только черный. Важно. Мазали. И все.
Собираем обратно. Фактически остается подождать, чтобы герметик высох. Таким вот образом получается. Герметик высохнет, этот суппорт приклеится к колодке и будет спереди удерживаться. Как бы направляющие будут с другой стороны удерживать основную массу суппорта. Блин, ну надо же этот шпильку поменять. Поменяли шпильку, я думаю, это относительно несложно. Поэтому пропустили это. В общем, осталось только собрать. Нужно постараться собрать еще быстро, чтобы не успел засохнуть раньше времени, так сказать. Помаши ручкой. Кому? Покажешь, что идет. А, да? Шалам. Гайку потом вот для этого приобретешь. Какую гайку? А она выебала? Конечно. Иногда гайки складывать надо. Когда разбирают, скажи в следующий раз, чтобы не было такого. Точнее, все равно будет прорезано. Где-то через полчаса высохнет. Вот сюда синюю изоленту намотай на капоте. Вот это не прибежало. Думаешь, это слышно будет? Да. Но когда окно поднято, вообще даже стука тут не слышно. Ну да. В общем, оценивайте. Посмотрим через некоторое время результат.